Без этого 5-литрового друга на даче ну никак. Аккумуляторный опрыскиватель незаменим для сада и огорода. Удобная конструкция, телескопическая штанга со встроенным аккумулятором, гибкий шланг и удобный наплечный ремешок. Снимает нагрузку со спины, освобождая руки. Широкая горловина для удобного наполнения. В наборе целых 3 насадки, интенсивность которых можно регулировать. Не нужно ничего качать, всего лишь одно нажатие. Можно удобно поливать цветы, деревья и обрабатывать их средствами от вредителей. Благодаря аккумулятору и компактному размеру использовать можно в любом месте. Заказывала на Валберес, артикул в описании.